Глава ГУР Украины Кирилл Буданов заявил, что... Нет, я понимаю, кто такой Кирилл Буданов, что руки длинные. Поэтому я буду говорить культурно, не оскорбительно, ни в коем случае. А просто констатирую факт с некими дополнениями с моей стороны, стороны ну, простого человека. Погнали. Россия делает кампанию по дискредитации и мобилизации. Ну тут спорить сложно, да, она такое делает, вопросов нет. Но а, также говорит, что вот, вот, вот у нас ну два каких-то случая может быть в неделю и присутствует, а открывай интернет, смотришь, да там сотни роликов и такое впечатление складывается, что это такое происходит ежесекундно. Соответственно, значит, это все российская и псо-пропаганда. Да ладно. То есть такой человек, как Кирилл Буданов, глава ГУР Украины, говорит, что вот эта вот бусификация, которая показана по миллиардам роликов, это все российское ипсо, снятое за три копейки. Ну, мое личное мнение, конечно же, я ни к чему не призываю. Либо он не знает всей ситуации, глава Гур не знает всей ситуации про эти ролики и считает, что это реально снято Ипсон. Либо он врет, зная правду, он просто нагло начинает врать. Вопрос, зачем? Ответа у меня нет, но сама ситуация мне не нравится. Думаете я вру? Ну вот он сам сказал, смотримся, переживаем. Это массовая программа дезинформации, которую они развернули еще до протодии мобилизации. Ну, давайте визнаємо. Програма працює серйозно і має вплив на свідомість нашого населення. Але знову ж таки, повертаємось до витоків цього всього. Ну, Це спеціальна інформаційна операція. Зрозуміло, що є проблеми, вони її підсилюють. Але ви подивіться, ну, насправді один-два якихось таких різких випадків відбувається в тиждень десь приблизно. Але ти, коли дивишся інтернет, створюється враження, що це ну, кожного дня штук по 100 мінімум відбувається. Це є приклад професійної спеціальної інформаційної операції щодо впливу на свідомість. Но ну, видите, он сам сказал. Соответственно, как глава ГУР может такое говорить? Ну ладно, ну значит, он знает что-то, чего не знаем мы. Наверное, он прав. Это все российское ИПСО. Тогда мегакоррупция – это тоже, наверное, российское ИПСО. Барабаны, овощи резки – это российское ИПСО. Закрытые незаконно границы тоже российское ипсо. Колючая проволока вдоль тысы — это тоже вражеское ипсо. А десятки тысяч вооруженных по полному бойцов на границе с Румынией и Польшей, которые охраняют границу от ухилянтов.